Чтобы почувствовать себя настоящим студентом, нужно пожить в общежитии хотя бы неделю, а лучше лет пять. Только тогда открывается вся правда о студенческих буднях. Здравствуйте, в эфире программа «Виват Лекс» и сегодня мы расскажем вам о том, где и как живут студенты нашего с вами университета. Национальный юридический университет имени Ярослава Мудрого по праву может гордиться своей инфраструктурой. На балансе университета находится 16 общежитий, в которых созданы все необходимые условия для комфортного проживания. Также благоустроенные прилегающие территории и близкое расположение общежитий к учебным корпусам позволяют студентам не тратить много времени на проезд, а быстро и, главное, удобно добираться до места учебы. Студенты могут заниматься на тренажерных и спортивных площадках, проводить мероприятия в специально оборудованных залах и комнатах для отдыха. А на просторных кухнях у каждого есть возможность приготовить свое любимое блюдо и поделиться рецептом с друзьями. Всем этим студенты с радостью пользуются в своей повседневной жизни. Комнаты в общежитиях больше напоминают отельные номера и соответствуют уровню четырехзвездочной гостиницы. Не случайно в 2012 году во время проведения чемпионата Европы по футболу именно общежития нашего университета так полюбились иностранным гостям. Не это ли лучший показатель уровня комфорта, который доступен сегодня каждому студенту Национального юридического университета имени Ярослава Мудрого? Ректор вуза Василий Яковлевич Таций на открытии студенческой гостиницы сказал, может в мире и есть общежития лучше, но я таких не видел. Это могут подтвердить и те, кто каждый день проводит в стенах общежития, которое, кстати, уже давно можно назвать домом. Обычно при входе в общежитие перед глазами сразу возникает вахта, которую не просто пройти незнакомой личности, и где на страже порядка всегда находится бдительный вахтер и строгий комендант. Сейчас мы посмотрим, как нас встретит восьмое общежитие, которое, кстати, считается одним из лучших. Зоя Михайловна, расскажите, как давно Вы являетесь комендантом 8 общежития и что входит в Ваши обязанности? Я комендантом работаю со дня основания нашего общежития, это с 2005 года, то есть 10 лет. Нам в этом году исполнилось 10 лет. Мы каждый год празднуем день рождения общежития. В мои обязанности входят в что это следить за порядком, за дисциплиной, за уютом, за бытом, чтобы всем было хорошо. А какие у Вас вообще взаимоотношения со студентами? Разные, как у всех комендантов, разные. Но я люблю их. С недавнего времени, в соответствии с указом министра образования и решением ректората, было снято ограничение проходного режима в общежитии в ночное время. Это показывает уровень доверия руководства, которое вызывает у студентов еще большую ответственность и любовь к своему временному, но ставшему уже родным дому. Помимо коменданта и вахтера, за порядком в общежитии следит еще и студсовет. И сейчас мы зададим несколько вопросов человеку, которого уважают и даже немного побаиваются, главе студенческого самоуправления Ярославу Петренко. Ярослав, привет! Привет, Андрей! Расскажи, что входит в обязанности студсовета, чем вы вообще занимаетесь там? Ну, тем же и занимаемся, Андрей. В первую очередь, конечно, следим за порядком, вот, ну, и также проводим культмассовые мероприятия. Ну, ты помнишь, как мы ставили веселые сценки, номера, как мы ездили в детский дом, ну, и спортивные когда, мероприятия. Когда, кстати, в этом году в детский дом? Э, в этом году, в конце года, вот, 23-го числа мы собираемся ехать в новый детский дом уже у нас будет, потому что тот закрыли. Вот, работаем, собираем подарки. Готовим сказку для детишек, ну, как всегда, в принципе. Расскажи, пожалуйста, как относятся вообще к вам студенты, жители общежития, потому что, по сути, вы же такие же студенты, как и они, на тех же основаниях и правах проживаете, но, тем не менее, как бы считаетесь органом самоуправления в общежитии. Ну, студенты по-разному относятся, ну, пытаемся как бы найти общий язык студентами, особенно которые нарушают правила проживания в общежитии, но в целом, в целом нормально. Я помню, как много это времени занимало, и когда приходили в очереди, стояли и штрафников просто, и были, конечно, которые адекватно реагировали на подобные вызовы в соцсевет, были неадекватные, которых мы, я помню, по 5 по шесть раз дожидались. Есть сейчас такие? Или... Да, бывали случаи, но в этом году, слава богу, поменьше, как бы, поэтому работы меньше такой, больше работы приятной, то есть ну, те самые мероприятия и так далее. Я понял. И расскажи еще, вот развей миф или наоборот подтвердил о том, что э, членам Студсовета выделяются какие-то привилегии, преимущества? Есть ли такое у вас? Ну, у нас абсолютно нет никаких привилегий, кроме того, что мы не дежурим на этажах. И все. А сколько человек входит в Студсовет? Как он выбираются, могут ли туда попасть обычные студенты или это назначаемые должности? Ну, сейчас тут в совете у нас 10 человек, вот, в принципе, активные студенты, которые э, не показывали себя с плохой стороны, вот, и, ну, комендант уже обсуждает этот вопрос с деканами и выбирает студентов, и потом уже с... Это все формируется в состав нашего совета. Ярослав, часто ли обращаются студенты не как к карательному органу, а просто с какой-либо просьбой, потому как вы все-таки имеете определенные полномочия и можете им помочь в этих вопросах? Да, много обращаются студенты в плане бытовых конфликтов, вот поэтому пытаемся приходить к ним, там беседовать. И выяснять их конфликт, решать конфликты уже в пределах комнаты, то есть не выходя не, за рамки. Не вынося ссоры из да, да. Новый год скоро у нас на дворе. Что бы ты пожелал студентам, вот, проживающим в общежитии, да и не только? Ну, хотелось бы пожелать поменьше нарушать, естественно, правила проживания в общежитии. И э, чтобы они не думали, что студсовет это исключительно карательный орган. Вот мы пытаемся быть поближе к студентам и помогать им в любых ситуациях. Ярослав, любом спасибо ситуации. большое за ответы твои, рад был тебя видеть. Длинный светлый коридор с множеством дверей, и за каждой кипит своя жизнь. Общая кухня, на которой всегда что-то варится и шипит. Холлы, где по ночам рассуждают о любви, о дружбе, поют песни и вместе готовятся к семинарам. И, конечно же, самое главное, комнаты. Такие одинаковые и такие разные. Комнаты, где каждый пытается создать свой уютный домашний уголок. Вложить частичку себя в эти столь малые квадратные метры. Студенты уверены, что каждая комната отображает характер ее хозяина и хранит память о нем даже годы спустя. И сейчас я предлагаю вам зайти в гости к одной из наших студентов. Настя, привет! буду задавать тебе вопросы важные. Расскажи, пожалуйста, общежитие стало для тебя домом или все-таки это место жительства, из которого ты скоро уедешь? Вот как ты душевно чувствуешь? Не знаю, за рік, сколько я уже живу в гуртожитку, ну, для меня, наверное, уже мой родный дом стал каким-то определенным местом жительства, куда я приезжаю, там буквально на месяц, летом, на два недели зимой. А тут, ну тут проходить більша частина мого життя. Тут всі мої рідні, всі мої друзі. Ну, це реально став мій рідний дім. Дуже зручне положення нашого гуртожитку, адже нам дуже близько до навчального корпусу. Навіть коли ти вийшов на пари, забути елементарний кодекс або зошит. Можеш в будь-яку хвилину прийти додому, взяти і піти назад. Також ну не треба вставати, як люди, які живуть далеко, вони встають там о 6-й ранку. Ми можемо вставати навіть за 15 хвилин до пари. І прекрасно на неї встигати взагалі нас дуже весело в гуртожитку. Що суботи в нас проводиться вечір кіно, на якому збираються достатньо велика кількість студентів. Ми дивимося фільми і ну обговорюємо самі свіжі новини, все, що сталося нове в корпусі, в кого на парах, в кого що з викладачами. Ну і просто весело проводимо свій час. В общежитиях нашего университета созданы комфортные условия не только для проживания, но и для учебы. Инфраструктура в целом и каждое помещение в отдельности максимально соответствует потребностям студентов, от подготовки к занятиям до разностороннего досуга. В каждой комнате есть выход в интернет, соединение с сервером университета и библиотекой, так что быстрый доступ к базам данных нормативно-правовых документов и текстовым материалам гарантирован. И еще один очень важный момент. Материальная база, как и все материальное в этом мире, изнашивается и стареет. Но только не в нашем университете. Ремонт в общежитиях всегда осуществляется в срок, на высоком профессиональном уровне и с использованием современных технологий и высококачественных материалов. Пять лет, проведенные в стенах общежития, многие студенты потом вспоминают как лучшие годы своей жизни. Что же остается в памяти? Конечно же, неповторимая атмосфера. Атмосфера радости, веселья и влюбленности. С вами была программа «Виват Лекс». До встречи в следующем эфире.